Значит, господа, распаковка пылесоса Miele Blizzard CX1. Модель SKCR3. Вот в такой красивой коробочке он ко мне пришел. Сейчас мы его вскроем. Скажем так, видео я не готовил специально. Так что из этого получится, я не знаю. Снимаем первый раз. Вот, открываем коробочку. Так, в коробочке у нас сама телескопическая трубка. Пока мы ее положим в сторону. Так. Дальше вот такая коробочка. Мы ее вынимаем, открываем. И здесь у нас насадочки. Как я понимаю, инструкция, кстати, инструкция на русском языке. Тоже пока в сторону. Так, далее у нас, как я понимаю, это стандартная насадка. С переключателем, как я понимаю, ковер и твердые покрытия. Кстати, как бы что первое бросается в глаза, так это то, что пластик такой довольно-таки добротный. Так, эту насадочку мы тоже пока в сторону. Далее Miele Parquet Twister. Насадочка, судя по всему, для паркета. Вот так вот она выглядит. Тоже откладываем ее в сторону. Далее сама ручка у нас. Сейчас я ее выдвину. Так, а как ее выдвинуть? Вот. Вот так вот она выдвигается. Вот такая вот штука. Ну и шланг. Один момент. Вот. Достали шланг. Шланг выглядит довольно-таки добротно. Гибкий. Шланг гибкий. Шланг гибкий. Его мы тоже пока в сторону,
ко всему этому откладываем. Так, и в коробочке у нас остается сам пылесос. Так, сейчас мы его достанем. Прошу прощения, снимаю один на телефон, поэтому не весьма удобно. Вынужден прерываться. Сам пылесос. Сам пылесос он идет в таком вот пакетике. Где тут? А вот. Сейчас мы его достанем. Вот, собственно, сам аппарат. Первое, что бросается в глаза, так это то, что он очень легко катается в разных направлениях. Очень легко. Далее, что мы здесь видим? Ручку управления. Здесь у нас в корпусе дополнительные насадочки. Как всегда, ведь не уберу обратно. Щелевая. Ну и сам контейнер. Как любой русский человек, конструкцию мы же, конечно, не читали. Ну, наверное, судя по всему, он вытаскивается как-то... А, нет, не так, наверное. А может и так. Да? Вот за эту ручку тянем вверх. У нас контейнер. То есть, в принципе, вот как бы первое знакомство с этим пылесосом. Вытягивается очень легко. Складывается также очень легко. Далее. Что-то тут надо сделать. Вот, наверное, вот этот край у нас идет сюда. Оп, оп, все. Здесь он у нас зафиксирован. Так что, ребята, материалы очень прекрасные, очень тактильно, как бы тактильное ощущение, очень приятное. Все качественно, все сделано, все хорошо. Аппарат очень приятный. Сейчас мы распакуем телескопическую трубку. Так, телескопическая трубка. Ну и, наверное...
Ручка, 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 ручка. Сначала ручка. Все это дело. Еще раз прошу прощения. Вставляю все одной рукой, другой снимаю. Вот, все. Готово. Так, теперь бы вот эту щетку как-нибудь назад убрать. Ага, вот. Еще щетка убирается назад. Одевается телескопическая насадка. Вот, щелчок. Готово. Ну и, к примеру, одеваем стандартную насадку. Момент. То есть вот длина телескопической насадки. Очень удобно. Еще раз повторюсь, материалы все очень качественные на ощупь. Вот сама ручка. Шланг. Ну и сам полет. Так, вот у нас упал утюг. И вот сам пылесос. Очень удобная система, на мой взгляд. Так что вот, в принципе, стандартная комплектация пылесоса. Miele Blizzard CX1 Parket Powerline. Ну, в принципе, такая комплектация. В следующем обзоре добавлю, покажу вам видео работы этого агрегата. Ну и более детальное знакомство с ним, потому что сам я еще толком не знаю. Надо все смотреть. Вот здесь вот фильтр. Здесь фильтр. Как-то он тоже... вот он так вытаскивается. Вот сам фильтр. Сейчас я его открою. И достану. Вот. Сам фильтр. Вот такой вот. Прошу прощения, если я что-то называю неграмотно и не своими именами. Сейчас мы его попробуем вставить обратно. Вот, вроде бы встал обратно.
Ну, в принципе, вроде как пылесос готов к работе. Более подробно я о нем постараюсь рассказать в следующем видео. Как полагается говорить, всем спасибо за просмотр.